сейчас много туристов гуляет, потому что здесь только с 1 числа закончился локдаун. Говорят, что туристов не было еще несколько дней назад. Сейчас полно. Хожу мимо отеля Рамада. Вот он, Рамада. И Family Club. Это одна фирма, один собственник. Одинакового уровня. По-моему, 4 звезды. Вот так здесь. Красивый двор. А дома — это жилой комплекс. Там живут люди. Можно купить себе квартиру и жить счастливо с видом на море. Это считается 2-я линия. Флаги разных стран. Очень красиво. Просто я вышла гулять, а не снимать. Хочу сама все увидеть. Ох, какая красота. Экскурсия. Решим насчет экскурсии. Красивая архитектура турецкая. Много здесь туристов, и все ходят по магазинам. Покупают почти брендовые вещи. По 10 евро. Прошу дуже. И Dior, и Dolce Gabbana. Все по 10 евро. Но вот видно, что они 10 евро, по них видно примерно. Это уже подороже будет. Это от 20. Меха. Это называется волос напротив турецких мужчин. Покажу. Напротив Дельфиндира. Украшения и фенечки всякие. Это называется подарок с моря. Шоппинг-центр. Купальники. Мне в моем случае уже только турецкий, закрытый. Такие футболки. Недорого, но не фирменные. Это реплики. Сейчас спрошу, сколько стоит. И сумки Michael Kors. Кто мог подумать? За 10 евро Michael Kors. Я думаю, как? Лучше иметь одну настоящую кожаную сумку, чем 20 поддельных. Кто со мной согласен? Одна штука евро, 6 штук 5. Такие маленькие сумочки. Но это не кожаные. Пришла в аптеку, девушки мне делают мазь специальную с гормонами и кортизолом, потому что ожоги очень сильные. Вот в отель, такой красивый, а я иду на пляж. Могу теперь купаться только вечером и ночью. Здесь выход на пляж из города. Вечером плохо камера у меня берет. Все, выключаю. Я купаться. Все тусуются в баре. Никто не купается ночью. Только я, обгоревшая Леся. Ночные купания. Попа сгорела. Вот. Результат. Это все печет огнем. Могу купаться только ночью.
Течет. Зато искупалась. Кайф. Окунуться в такую холодную воду после того, как все течет. И даже кондиционер не помогает. Причем мне мази сделали. Сейчас приду, приму душ. И буду мазать себя каждые 2 часа. Даже мне нельзя ложиться спать и нельзя ложиться. Буду просто мазать и ходить. Вот такой у меня отдых в Турции, дорогие мои зрители. Это просто великолепно. Что вам сказать? Но примечательность этого места в том, что вечером никто не купается. Все бухают. Мне дали антигистаминный препарат, я не могу позволить себе алкоголя ни грамма. Только здоровый образ жизни. Даже на отдыхе не дают мне отдохнуть по полной. По нашим славянским традициям оторваться по полной. Люблю вас, всем хорошего настроения. На пляже везде в воздухе приятный аромат. Или от кальяна, или палочек каких-то, я не знаю. Рядом с дельфином муниципальный пляж для местных жителей. И там дискотека. На пляже от отеля Рамада дискотека. Хотела показать, здесь не ходила раньше. Такие кровати двуспальные. На 2. Прям на пляже. Доброе утро, дорогие зрители. Я не сдаюсь. Вышла с утра пораньше. Сейчас 9 часов. Я укутана с ног до головы. Как показать вам? Все закрыто. Здесь солнцезащитный крем. Панамка. Иду в аптеку. Закончился крем. Ой, мама дорогая. 2-й день сижу дома. Сегодня только остается по шопингам ходить, разве что. И то, когда солнце зайдет. Здесь так красиво, покажу вам. Завтраки закончились, все бегут на пляже. Очень красивый здесь дворик. Лара Фэмили и Рамада. Это практически один отель. Нравятся мне такие розовые цветы. Не знаю, как они называются. Сделала фотографию уже под ними. Все поливается каждый вечер-то все. Утром и вечером все поливается. Это банановая пальма такая красивая. Первый раз вижу банановую пальму. Бананов на ней нет. Наверное, еще маленькая. Так, здесь красота неимоверная. Эти отели стоят во 2-й линии, но все равно есть вид с моря. Если окна выходят на эту сторону, конечно. Очень-очень красиво. А через дорогу дельфин Дива. И за дельфином Дива находится пляж. Муниципальный, общественный для местного населения. Вот можно там за ним пройти на местный пляж, а пляжи от Рамада находятся чуть справа. Туда, в ту сторону. Туда. Отсюда возит трансфер. Как и от отеля Лара Винд.
Вечером работают все кафе, включаются фонтаны. А с утра еще никого нет. Я могу ходить только под навесом. Сидеть дома скучно. Это жилые дома. Это вторая линия. Ой. Сходила в аптеку, купила лекарства новые. Это такие турецкие варианты посиделок. Сидят по-турецки, пьют чай. Стейкхаус. Свинины там не будет. Это тоже квартиры. Такой райончик напротив Дельфин Империал. Купила еще в аптеке новые средства. Продолжать мазать свои красные ожоги. Да. Такую и еще вот такую. И такой еще один. Для чего такие? Для того, чтобы кожа не слазила и не появились волдыри. И эта дорога ведет на пляж. А я поворачиваю в другую сторону. На пляж мне нельзя. С утра. Солнце уже печет. Вчера я показывала, я сюда ходила. Вот так. Прямо с этими куполами Дельфин Дива. Это Дельфин Империал. Ой. Между прочим, еще купила антигистаминный препарат, чтобы не было аллергии. Потому что немножко пошла интоксикация у меня. Повысилась температура на 37,2. Начала знобить. Вот так я. Прекрасно. Но не может ли это без острых ощущений? Фу, что мне воняет? Мужчина идет и курит. Не люблю сигареты. Ой, какая классная хвоя. Что такое в виде пальмы, но хвойные иголочки. Такие. Угу. Почти колючие. И пальмы, везде пальмы. Так, я вышла в аптеку и возвращаюсь к себе. Все, больше ходить я не собираюсь. Вот, вчера вечером я снимала вечером, а сейчас покажу днем. Только сойдут мои ожоги, и я буду только плавать, купаться. Все, снимать больше не смогу. Золото 750 пробы. Божественно. Витрина отсвечивает и мигает камера. Нравилось кольцо с изумрудиком. Вот это последнее. 2500 евро. Это они, конечно, загнули. Ну, просто спросила. Очень жарко, походить по солнцу. Присела во дворе. Здесь такие интересные магазинчики. И все зовут меня внутрь зайти. Я не за покупками пришла, а в аптеку. И возвращаюсь. Смотрела украшения. Оказывается, снимать нельзя, потому что это его, авторские. Вот это магазин сухофруктов и всяких лакомств. Можно купить в супермаркете, можно в специализированном магазине. Такой. Это турист, видно сразу. О, а я укутана с ног до головы. Магнитики на память. Раньше ездила, куда ездила, везла магнитики. Сейчас таким уже не болею. Холодильник надо большой, у меня небольшой. И каждый раз, подходя к нему, они
сваливается. Какие красивые. Рахат Лукумы. В этих частных магазинчиках надо все проспрашивать. Никогда. Где цены не написано. Я сладости не люблю, разве что так на подарок кому-нибудь. В принципе написано 2 евро. 2 евро. Это 60 гривен. Недорого. В Днепре это будет стоить 100, 120, 140, в 2 раза дороже. Кофе. Говорили мне зрители, привези себе обязательно турецкий кофе. Кофе я не пью. Даже запаха не люблю. Крем разве какой-то надо. Вот, здесь ветерок. Прохладненько, можно что-то посмотреть сейчас. Хотела сумку, но если она фирменная, она такая дорогая, мама. Это капец. А когда чуть дешевле, что доступно, она очень поддельная. Так времени мало, тратить его на шопинг я не хочу. Хочу побыстрее вылечиться и пойти показать себя морю днем, не только ночью. Ну, это как рынок, у нас тоже все это есть. Вот, хоть на море взгляну. Здесь не сильно видно. Вот оно, море. Hello. Все турки призывают сесть в кафе, попить чая. Кстати, можно даже бесплатно. Но чая я не хочу. Я хочу на море. Ну, сейчас 10 часов утра. Море могу смотреть только из окна.